спасение Шуайба, мир ему, и тех, кто уверовал вместе с ним. Аллах спас Шуайба, мир ему, и тех, кто уверовал вместе с ним. Аллах Всевышний сказал: когда же наше веление осуществилось, мы по милости нашей спасли Шуайба и тех, кто уверовал вместе с ним. Тех же, которые поступали несправедливо, погубил вопль, и остались они лежать неподвижно в домах своих, будто и не жили в них никогда. Да сгинут же мадьяниты, как прежде сгинули самудяне. Аллах Всевышний также сказал: знатные люди из его народа, которые не уверовали, сказали: поистине, если вы последуете за Шуайбом, то непременно потерпите убыток. А через некоторое время их погубило землетрясение, и остались они лежать без движения в своих домах, будто и не жили там те, которые сочли Шуайба лжецом. Те, которые сочли Шуайба лжецом, они-то и потерпели убыток. Это послужило ответом на их слова: поистине, если вы последуете за Шуайбом, то непременно потерпите убыток. Далее в Коране упоминается о том, что Шуайб обратился к ним со словами порицания. В Коране сказано: Шуайб отвернулся от них и сказал: «О народ мой, я довел до вашего сведения послание моего Господа и давал вам добрые наставления. Так пристало ли мне скорбеть о неверных людях?» Здесь имеется в виду, что после истребления этих людей он отвернулся от мест, где они жили, со словами: «О народ мой, я довел до вашего сведения послание моего Господа и давал вам добрые наставления». Сура 7, аят 79. Это значит: я полностью передал вам то, что обязан был передать, давал вам добрые советы и старался наставить вас на путь истинный, используя все доступные мне средства. Но это не принесло вам никакой пользы, ибо Аллах не ведет по прямому пути заблудших, и нет у них помощников. Я не стану горевать, ибо вы не принимали мои наставления и не боялись дня позора. Вот почему он сказал: так пристало ли мне скорбеть о неверных людях, то есть о людях, которые не приемлют истину и не придают ей значения. И мадьянитов постигло неотвратимое наказание Аллаха, которому он может подвергнуть любого, кого пожелает.